часі програма наголос. Рік тому мер столиці Віталій Кличко на чолі партії удар обіцяв боротися із корупцією у Києві, ліквідувати незаконні забудови та прозоро звітувати про роботу своєї команди. Що було виконано, а що ні, поговоримо із політологом, кандидатом філософських наук Олександрою Грашменділовою. Добрий вечора, пані Олександр. Власне для початку хотілося б ви назвали позитивні та негативні тенденції в роботі пана Віталія Кличка. Ціло в тому, що ми зараз будемо оценювати год. Да? много это или мало, что можно было успеть, а что нельзя, где есть уже зачатки, которые будут продолжаться дальше, а где видно четко, что уже ну, позитивов можно и не ждать. Дело в том, что эта компания, которая была, она была полтора годичная, да, и сразу, когда выбирали мэра, понимали, что это будет временный такой шаг, который нужен для стабилизации ситуации в столице, которая на тот момент превратилась, эта ситуация после Майдановская, да, нужно было максимально успокоить город, максимально создать ощущение спокойствия, стабильности, да, и что столица живет своей жизнью, и э, эпицентр, скажем так, и политический, и противостояние, и мы знаем, как бы у нас и происходили убийства в центре столицы, да, то есть успокоить максимально граждан, и тем самым э, вот эти основные такие первоочередные задачи брал на себя э, мэр и говорил, что он доведет порядок и спокойствие. Эта задача выполнена. Киев живет своей жизнью спокойной, размеренной. Она уже быстровалась, обузана. Так уж расстрелы автомобилей в центре Киева. Не будем говорить о единичных случаях. Это действительно ужасные форс-мажоры, которые есть, но массово, то, что в принципе так майдан не перебросился на все районы города на то что противостояние постоянное решение всех вопросов политических ушло из плоскости протестов в Допустим, решение их где-то в правовой плоскости, где-то в политической плоскости, где-то в плоскости договоренности. Да? Но, по крайней мере, ярких противостояний, не считая ситуации, которая происходила на Сокорках, громких в последнее время, слава богу, мы не наблюдаем. Потому что все так называемые мелкие протесты под Верховной Радой, да, или в правительственном квартале, они не имеют массовых, не допускаются, слава богу, массовые какие-то протесты ну, переходящие в неспокойствие киевлян. Это главная задача. Что было в актив мэра Кличко, он себе очень сильно заносит то, что восстановлен движение транспорта в центре города, в, то, что восстановлен непосредственно и Крещатик, и Майдан, да, улица Грушевска, то есть те вот места, где сконцентрировано было максимальное противостояние во время Майдана, оно, в принципе, сейчас уже больше ну, похоже на какие-то mm, um -hmm. либо инсталляции, да, либо аллеи памяти, либо а, какие-то скверы, парки. Но, по крайней мере, это не так, что у нас Киев был похож, а, что именно боевые действия происходят непосредственно в столице. Этот момент сейчас как бы решен. А, что можно еще записать в актив? А, то, что Кличко позволил Киеву двигаться за, ну, тем, скажем так, той дорогой, которая была до него выставлена всеми мэрами. Начиная от Амель черновецкого и -за, -за, ну, то что делал папу в принципе Кличко просто перенял эту эстафетную палочку и тем самым продлил до да, уже заявленные программы развития города кардинально нового чего-то того что до него не делалось или делал или теперь стал делать что-то иначе такого не наблюдается максимально классика в решении всех вопросов соблюдается в лучших традициях, как говорится, градоначальника, поэтому в актив можно заносить какие-то точечные победы, что э, что-то происходит, открываются садики, школы, э, какие-то открываются маршруты, но о том, что город кардинально меняет там свой облик, решаются вопросы ключевые для киевлян такие, как э, метро на Троещину или громкие, мы помним, что э, ситуация с кинотеатром Зориным, на которой так было пристально э, внимание, да, или сейчас вот очень много говорим о Подоле, какая его судьба и что с ним будет, какие реконструкции. Все вот эти громкие дела, они пока не решены. В лучшем случае говорится, что что-то будет меняться, и все в ожидании этих изменений. Либо мы понимаем, что вопрос затягивается, и допустим еще решение там в строительстве тех же станций метро, как вот э, хотелось бы ускорить этот процесс, пока не наблюдается. Ну, власне, заносят для себя в актив и боротьбу с незаконными забудовами. Но вы и сами нагадали, нам про скандальную забудову на біля метро Сокорки. Как тут тут отбывается работа? Можно сказать, что, конечно, недочетов много. Но при этом можно сказать, что господин Кличко не боится выходить и разговаривать с киевлянами, так как он умеет, так как у него это получается, но, по крайней мере, он не боится этого, он открыт к диалогу, потому что бывают случаи, когда политики не контактируют со своими непосредственно избирателями, не отправляют, там, допустим, там, своих представителей, замов, спикеров и сами пытаются отстраниться. Как раз мы тут мы наблюдаем, что Кличко старается решать вопрос самостоятельно. А вы что вы решаете это Вот, вопрос в другом. да, то есть, по крайней мере, Коммуникацию он выстраивает, насколько она эффективна, это уже второстепенный вопрос. Но если смотреть по опросам, которые проводили, у киевлян довольны ли они? происходящем в столице, довольно ли они а мэром, все, все как происходит, это проводило исследование research, Brand Research Group. Они утвердили, что 40% киевлян считают, что их такой ход устраивает, и они в принципе довольны тем, что происходит в столице. Поэтому вот такая главная линия держаться не резко, да, ровненько идти и не делать резких телодвижений, который выбрал себе Кличко. Это его такая тактика. В принципе, она дает свои плоды и можно сказать, что на сегодняшний день яркой конкуренции, то есть альтернативы, чтобы мы видели, что есть конкурент номер два, с которым даже в гонке теперь будет участвовать Кличко, и он ему дышит в затылок, и поэтому ему нужно действительно вносить в свой актив громкие победы. Мы пока не наблюдаем. И это позволяет ему придерживаться такой... Здесь Спеціальна така тактика, так, щоб да. не погіршити свої мета. Тобто ні громких побед, але нет и громких разочарований. Вот це главная тактика. Власне, основною, основним пунктом у його передвиборчої компанії це була боротьба із корупцією. Він сказав, що буде ніщівний удар. По корупції ще справді за цей рік був такий ніщівний удар. Наблюдать да, общем, да. я не вижу пока громких расследований непосредственно киевского масштаба, чтобы у нас были какие-то громкие коррупционные именно расследования и все знали, что действительно с борьба с коррупцией ведется на разных уровнях и не допускается. Наоборот, мы все чаще и чаще в Киевсе эти слышим, что старые схемы работают, они меняют. Облик или там э, персон, через которых они пропускаются, но на манеже все те же, и решаются вопросы, как и решались. То есть кардинального изменения в коррупционных схемах не наблюдается. Чаще всего они просто э, делаются или не так громко, да, или протягиваются э, через э, Киев-совет. В принципе, мэр их не блокирует, и пока кардинального изменения в этом направлении пока не А нет. сам мэр, разумеется, эту ситуацию с коррупцией, наверное, чьи так завуалирован мэр максимально старается держать э, такую позицию, чтобы ни с кем не ссориться. Он максимально старается договориться со всеми игроками на поле. А че эффективна вот такая политика его? А для... Для, для его якось... задачи полуторагодичной удержаться в кресле, возможно, это было бы его би... основная мета это задержаться в в кріслі, а не зробити там, наприклад, покращити якість життя киян. Окей. на вашу думку. Думаю, Да. Конечно, потому что видно было, что господин Кличко рассматривает мэрство как определенную ступень в своей дальнейшей политической карьере. Не факт, конечно, что ему удастся вернуться из регионального, как он теперь будущим мэром стал, все-таки политик регионального масштаба, в национальную политику. Но шансы есть за счет того, что из-за ухудшения социально-экономических и политических в стране и из-за того, что падает доверие к участникам коалиции, тем самым, Самым Крючко за счет падения рейтингов своих оппонентов может как раз вот этой своей серединкой мелкой, мелкими перебежками как раз оказаться еще с неплохим результатом в дальнейших политических наших гонках. Така такий варіант дуже важливо. Ось ця соціальна нестабільність саме в країні вона впливає і на киян. Зокрема, власне, як тут діє його команда? Оце підвищення тарифів, підвищення на цін. Ми знаємо, що підвищили стіни і на проїзд в транспорті. Це була вимушена така і, такий крок, вимушений, на вашу думку, два вопроси для себе. Перше, це команда Кличко для мене вона достаточно обізлічена, тому що якщо даже сравнювати з той же я і моя молода команда всі їх знали в були Одиозные громкие личности, которые. Не будем говорить об их эффективности, но, по крайней мере, то, что они были, они были незаурядными, они были максимально а, тоже публичными личностями, и все их знали. О а команде Кличко – это достаточно такая серая свита, которая в некоторых моментах даже делает серым короля, потому что если нет а, сильного фундамента, сильной команды, соответственно, это и подбивает, делает слабыми позиции самого мэра. Относительно тарифов и всего остального – это вынужденная мера, потому что мы понимали… И относительно метро, и коммунального транспорта и всего остального, что время пришло повышать. Потому что окупаемость транспорта, и все остальное. Прочее, вопрос: в другом, что одновременно повысилось все. И каждый киевлянин и украинец ощутил на своем кошельке, скажем так, удар по всем фронтам, и держать его безумно сложно. Относительно тарифов, которые были заявлены и все остальное, можно четко сказать, что не все так не зависело от Кличко. Есть действительно рычаги, на которых он мог влиять. Это обоснованность тарифов, это проверка и аудит того баланса, который он получил в наследство. То есть, опять-таки, посмотреть, в каком состоянии вообще он принимает Киев и насколько оно адекватно. И делать аудит не после повышения тарифов, да, а аудит делается до повышения, и тем самым обосновывается это повышение. У нас сначала делают, а потом думают, а потом пытаются уже объяснить и обосновать то, что уже сделано. Вот как раз тут бы можно было бы усилить как раз влияние господина мера і контроль над і качеством услуг ЖКХ, і тарифной непосредственно політики і всього остального. Власне, політологи кажуть, що кличку не вдалося сформувати команду професіоналів. Ви так зачепили цю тему? На вашу думку, це справді так? Є в його команді професіонали справжні, які б могли в принципі вплинути на на ситуацію, яка склалася зараз. Дело в том, что э, у нас сейчас так звучит очень часто, что хотят и правительства технократов, да, и команды технократов, чтобы кто-то пришел, делал свое дело э, тихо, но э, качественно, да, то есть б, быть профессионалом. То, что мы этих людей не видим публично, э, это минус, конечно, потому что таким э, моментом можно было бы действительно усиливать коммуникацию с избирателем и тем самым укреплять позиции мэра, доносить его мелкие или крупные. Э, победы и тем самым делать на них акцент, повышая его рейтинги. Этого мы не наблюдаем. Насчет команды, насколько комфортно мэру есть ли у него команда, которая могла бы его усиливать и страховать в дальнейшем. То есть одно дело это личная команда политика, а другое дело его команда как мэра. Это тоже разные ну, две команды. Пока мы чаще видим, что это тоже не такие громкие, конечно, как мы видим в национальном. масштаба політики скандали, но це теж свої між собі такі війни і перетягивання канату і такі договоренності нікого плану і місто бути і в команді на однієї з прес-конференції ви сказали, що помилкою пана кличка стало вливание його партії у БПП у Блок Петра Порошенка. Пожалуйста, ласково свою думку. Я считаю, що именно вот это объединение и вливание удар потерялся. в блоке Петра Алексеевича, потому что максимально вся партийная структура, которая выстраивалась, все сильные игроки, которые были, они под авторитетом президента приняли больше именно про-президентский окрас. И есть вероятность, что при разделе опять этого блока на дальнейшие местные выборы, и возможно, потом переизбрание в Верховный Совет, перебегут как раз в более, к более сильному игроку. Можно еще рассматривать, что теряется звучание бренда ⁇ Удар ⁇ потому что, скажем так, употребление конкретно этой политической силы в политической риторике стало меньше позиционирование ее отошло как отдельной структуры немножко на задний план. Если вовремя будет этому уделено внимание и удастся возобновить былую славу путем ребрендирование, скажем так, усиление именно имиджевой составляющей партии к местным выборам, то, возможно, еще можно будет его усилить, но этим пора уже заниматься, потому что если будет откладывать, в дальнейшем они так и, ну, так и расформируются как часть ВПП, а не удар самостоятельно. То, то на местных выборах какой будет рейтинг у Кличка? Молодцы. И его команды, так? С... Только коротко, у нас тоже хорошо. хорошо. Дело в том, что чаще всего силы действующих политиков, они имеют достаточно высокий рейтинг доверия, потому что процент людей, которые доверяют власти обычно в социологических опросах достаточно высок. Поэтому я думаю, что будет средний процент порядка, там, не знаю, 20-25 процентов. Но вопрос в том, как вы будут, смогут ли его усилить качественно за счет подачи правильной и самого бренда партии, и их каких-то успехов, и опять-таки не станет ли это, не станет ли удар просто партии Виталия Кличка, а будет действительно партийной структурой, которая может менять лидеров, Але у них є чітка ідея, меседж для избирателя, і который також э, має сильну структуру. Поки посмотримо. Власне, дякую вам, пані Олександро, що ви сьогодні зайдете до нас до студії. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Залишайтеся на телеканалі Гамма.